Об этом не вспомнить я не могу, не занятый больше делами, как часто костер разводил на снегу и долго смотрел на пламя. Стояла сырая апрельская хмарь, снег был пропитан водою, за полем виднелась хвойная даль, но что-то грозило бедою. Простые мысли, простые слова рождало игристое знамя. Если дружно горят дрова, вода не потушит пламя. Не так ли и в жизни мы все живем? Если связаны чем-то вместе, проще напасть отогнать огнем. И можно запеть даже песню, подставить друг дружке свое плечо, отдохнуть на руках крепких, пока не вернут тебе горячо духа и сила в щепки. Ну вот, рассыпался костерок, поленья на край скатились. Отдельно давали они лишь дымок, лишь угольки светились. Совсем, наконец, погасли огни, остались одни головешки. И грустные мысли рождали они, достойные разве усмешки.